Всем привет! В этом видео речь пойдет про уникальное сооружение, которое потерял Харьков. Это бывший бассейн или спорткомплекс «Динамо». История спортивного комплекса «Динамо» началась в далеком 1931 году. Его открытие было приурочено к пятилетию украинской динамовской организации. Для стадиона был выделен огромный участок земли 18 гектар на северной окраине города за парком имени Горького. Стадион «Динамо» был крупнейшим в республике стадионом с деревянными трибунами на 15 тысяч мест, тренировочное футбольное поле, 4 теннисных корта, гандбольные, волейбольные и баскетбольные площадки. А еще площадки для городков и крокета, гимнастический городок, тир, душевые и физкультурный павильон. Журнал «Физкультурник Украины» описывал праздник открытия стадиона так. 5 июня после работы трудящиеся Харькова поспешили на стадион «Динамо». Отряды милиции и войска сдерживали напор масс около входа. В честь дня открытия стадиона пришло около 15 тысяч человек. Под звуки оркестра на футбольном поле и дорожках начался парад 5000 динамовцев. Потом на поле вышли футболисты-динамовцы Москвы и Харькова. Они провели товарищескую игру, завершившуюся со счетом 3-2 в пользу москвичей. Между таймами футбольного матча был дан старт массового кросса, в котором кроме динамовцев приняли участие и команды харьковских заводов, всего 173 человека. На следующий день, 6 июня 1931 года, был проведен ряд матчей по гандболу, баскетболу, теннису и футболу. По футболу встретились команды динамовцев Киева и харьковского завода «Серб» и «Молот». Итог встречи 3-1 в пользу Киева. И в тот же день, 6 июня, был проведен велокросс со 130 участниками. 7 числа также проводились матчи по спортивным играм. До Второй мировой войны стадион «Динамо» оставался главным спортивным центром Харькова. На его площадках всегда было многолюдно. Здесь постоянно проводились соревнования самых разных уровней, вплоть до республиканских и всесоюзных. Вообще, свой отчет спортивное общество «Динамо» в Харькове ведет с 1924 года. Первое время тренировки и соревнования динамовских физкультурников проходили на площадках по адресу Совнаркомовская, 5, ныне это улица Жон-Мироносец. Но уже в 30-м году в справочнике «Весь Харьков» появился новый адрес динамовской спортивной базы Биля Шатылевки. Ну а уже 5 июня 1931 года весь город праздновал рождение нового стадиона «Динамо», по имени которого бывшая Парковая улица была переименована сначала в улицу Красных стадионов, а окончательно в Динамовскую. Небольшой, но очень уютный домашний стадион сразу полюбился харьковчанам. Во время войны спорткомплекс был полностью разрушен. Но уже в конце 1940-х годов стадион работал как в довоенное время и снова занял привычное положение лидера в спортивной жизни города. С 1946 года на его поле выступал, постоянно собирая аншлаги на матчах чемпионата Союза, футбольный клуб «Локомотив». По воскресным дням на волейбольных и баскетбольных площадках с утра до вечера проходили туры городских первенств. На полную мощность заработал большой зал. Здесь в зимнее время находили приют легкоатлеты. В 1958 году состоялось открытие велотрека «Динамо». На 1960-е и 70-е годы пришелся расцвет спорткомплекса. На территории «Динамо» построили плавательный центр, где были 2 соединенных открытых плавательных бассейна, 10-метровая вышка для прыжков в воду, трибуны на 2500 мест и павильон с залами сухого плавания. К слову, в советские времена в бассейне тренировалась ватерпольная команда Харькова. Тогда этот вид спорта считался очень престижным.
1967 году, когда «Авангард» стал металлистом и перебрался на собственное поле, «Динамо» утратил статус главного стадиона города, и матчи высокого уровня здесь уже не проводились. В 1991 году наступила 60-я годовщина стадиона «Динамо». Отмечалась она уже куда как скромно, тихо, без торжеств. Центральное ядро вместе с большим спортзалом передали в долгосрочную аренду акционерному обществу «Инвестор». Потом отказались от своей хоккейной команды мастеров. Вместо спортивных раздевалок отгрохали шикарное влетевшее в копеечку кафе и уволили еще несколько тренеров. Если настоящие торжества и были, то только по поводу присвоения очередных воинских званий председателю облсовета, народному депутату Бандурке, ставшему генерал-лейтенантом, и его заместителю Шошину, надевшему полковничьи погоны. Но даже по этому поводу парада и показательных выступлений на стадионе не устраивали. В то же время стадион был занят выставкой собак. Зато энную часть 18 гектар, которые городские власти отдали в 1931 году под уникальный стадион, теперь заняло строительство гаражей областного управления МВД. А сам стадион начал рушиться. В жалкую развалину превратился некогда лучший в Украине городской стадион. В 1992 году прекратилось функционирование самого большого в городе открытого бассейна «Динамо». Сами ванны бассейна, трибуны и вышки были снесены в сентябре 2008 года, а на их месте за несколько месяцев построены декорации для съемок фильма «Дау». Двухэтажное здание раздевалок бассейна в стиле сталинский ампир, выходящее на улицу Новгородскую, продали под частную клинику. 1 июня 2011 года между руководством футбольного клуба «Металлист» и физкультурно-спортивным обществом «Динамо» был подписан договор об аренде стадиона. Торжественное открытие обновленного стадиона состоялось уже в октябре того же года. В результате реконструкции стадиона были проведены работы по обновлению трибун, установке индивидуальных пластиковых сидений. Кроме того, трибуны и помещения привели в соответствие к нормам Федерации футбола Украины. Общая вместимость стадиона составляет 8000 зрителей. В 2021 году руководство физкультурно-спортивного общества «Динамо» прокомментировало слухи о застройке стадиона в Харькове. Если коротко, бассейн не восстановят, но у кортов есть шанс сохраниться. Стройка вокруг стадиона ведется на земле города. «Динамо» к ней не имеет никакого отношения. Что касается отдельных участков, то первый заместитель председателя физкультурно-спортивного общества «Динамо» Виктор Корж напомнил, что плавательный бассейн прекратил свою работу еще в начале 90-х. У общества не было ни средств, ни возможностей его восстановления и эксплуатации. Бывший тогда мэром Евгений Кушнарев предложил отдать бассейн на баланс города. Однако городской проект его благоустройства также не был реализован, и участок отдали частным инвесторам. Нынешний собственник также волен распоряжаться бывшим бассейном по своему усмотрению. Влиять на его выбор ни город, ни «Динамо» не могут. При этом в планах общества «Динамо» на месте разваленного тира построить многофункциональный дворец спорта. Подробности этого строительства не разглашают. Известно только, что комплекс будет выходить фасадом на Новгородскую, а его приблизительная площадь 2725 квадратных метров. Во время вторжения России в Украину стадион получил повреждения от обстрелов российской армией. 3 мая 2022 года была разрушена одна из трибун, поврежден газон и беговые дорожки.